Большой международный форум проходил в огромном конференц-зале, залитом мягким светом прожекторов. Сотни гостей, делегаций из разных стран, представители деловой среды, аналитики, журналисты, а все сидели в ожидании выступлений и дискуссий. На сцене стоял длинный стол с микрофонами, за которыми разместились ключевые спикеры. Среди них Путин, спокойный, собранный, с привычным внимательным взглядом, в котором не было ни напряжения, ни усталости. Он выглядел так, будто ему уже известен ход всего разговора, и он просто ждет момента, когда можно будет вмешаться в обсуждение. Фотокамеры щелкали то справа, то слева. Звук изолывало. Пространство ровно и размеренно, создавая атмосферу официальности и сдержанной важности. На табло перед экраном высветилось название форума, тема которого касалась мирового политического баланса и сохранения стабильности. Многие понимали, что любые слова, произнесенные здесь, могут стать сигналом или призывом, а может даже началом новой линии международного диалога. Ведущий, человек с уверенным голосом и осторожной улыбкой, объявил следующий блок сессии. Он заранее понимал, что впереди может возникнуть напряженный момент, когда он произнес фразу «Следующий вопрос от журналистки из известного западного издания». Зал едва заметно изменил свое настроение. Кто-то наклонился вперед, чтобы не пропустить ни слова. Кто-то уже готовил смартфон для записи. Было ясно, этот вопрос не будет формальным. В воздухе словно усилилось электричество. Внимание направилось к сектору, где поднималась журналистка. Все ждали. Момент был предвещающим острую и значимую дискуссию, от которой никто не собирался отворачиваться. Журналистка поднялась с места уверенно, словно выходила на заранее подготовленную сцену. Она держала в руках планшет, но почти не смотрела на него. Слова были выучены, интонации заранее выстроены, а цель, очевидно. В ее голосе звучал вызов, холодный и прямой. Она начала говорить громко, чтобы у всех не осталось сомнений в серьезности ее намерений. Она спросила, почему Россия, по ее мнению, продолжает игнорировать международные правила, а почему не прислушивается к мировому сообществу, и не думает ли российское руководство, что мир устал от его позиции. Слова были сформулированы красиво, но за ними ясно ощущалась попытка поставить собеседника в неловкое положение, выставить его оправдывающимся. Зал притих. Некоторые делегаты, особенно из европейских стран, с интересом повернули головы в сторону Путина, будто заранее, ожидая конфликта или резкого ответа. Кто-то сделал пометку в блокноте, кто-то включил запись. Казалось, время замедлилось в ожидании реакции. Путин, однако, не показал ни раздражения, ни удивления. Он чуть наклонился вперед, положив ладонь на стол рядом с микрофоном. Его взгляд был ровным и спокойным, будто он слышал подобные вопросы сотни раз и давно научился читать не только слова, но и их скрытый смысл. Он оставил небольшую паузу, не спеша с ответом, и это ожидание само по себе стало частью его позиции. Он контролировал темп разговора, не позволял навязать ему эмоции. Журналистка заметила паузу и попыталась усилить давление, добавив: «Разве вы не считаете, что ваша политика ведет к изоляции?» Но именно в этот момент Путин поднял глаза, и стало ясно, ответ будет точным, уверенным и по существу. Тишина стала еще глубже, зал затаил дыхание. Путин медленно приблизил микрофон к себе, словно давая понять, что ответ будет не скорым выпадом, а продуманным и выверенным. Его голос прозвучал спокойно и ровно, без повышения интонации. «Вы говорите о правилах, но прежде чем обсуждать их соблюдение, стоит определить, кто именно эти правила сформулировал и в чьих интересах». Слова ложились тяжело и отчетливо, так что даже переводчики говорили медленнее, чем обычно, подбирая точные выражения. Он продолжил, не давая журналистке возможности перебить. Когда те, кто сегодня называют себя мировым сообществом, вмешивались в дела других стран, они объясняли это благими целями, но потом сами же признавали, что основания были сомнительными, кто понес ответственность за последствия, кто отвечал перед миллионами людей, оказавшихся в разоренных регионах. Некоторые делегаты в зале тихо обменялись взглядами. Несколько журналистов начали быстро печатать на ноутбуках. Журналистка, задавшая вопрос, стояла напряженно, но старалась сохранять уверенный вид. Однако ее руки, сжимавшие планшет, выдавали нервозность. Путин говорил дальше, не ускоряя темп. «Мы не отвергаем диалог. Мы не отвергаем сотрудничество.
Но сотрудничество возможно только тогда, когда стороны признают равноправие, когда одна сторона считает себя выше другой. Называть это диалогом невозможно. Зал, казалось, стал тише, чем прежде. Звук аппаратов фиксации, легкие звуки передвижения стульев. Все почти исчезло под тяжестью произнесенных фраз. Журналистка открыла рот, словно хотела возразить, но снова не нашла слов сразу. И именно эта короткая пауза показала, что сформулированное обвинение не достигло цели. Ответ не был агрессивным, не был громким, но он поставил под сомнение саму основу ее вопроса. И это изменило тон всей дальнейшей беседы. Журналистка попыталась восстановить уверенность, сделав шаг вперед и чуть повысив голос, словно стараясь вернуть себе контроль над ситуацией. «Но вы уходите от сути», — сказала она. «Мировое сообщество считает вашу политику угрозой стабильности. Разве вы не видите, что ваши действия вызывают беспокойство? У многих стран, в ее словах, звучала попытка вернуть прежний нажим, но теперь в голосе ощущалась спешка, будто она боялась снова потерять позицию. Путин спокойно посмотрел на нее, не меняя выражения лица. «Вы говорите «мировое сообщество», — произнес он, «но вы имеете в виду круг государств, которые считают себя центром решения любых вопросов. Однако мир намного шире, чем границы нескольких столиц. Есть страны, которые думают иначе, действуют иначе, и у них есть свое право на выбор. Некоторые в зале задвигались, кто-то кивнул, кто-то напрягся. Чувствовалось, что разговор стал намного глубже, чем обычная пресс-конференция. Журналистка попыталась вставить возражение, но Путин продолжил, не дав ей возможности снова навязать темп. «Когда вы говорите о беспокойстве, вы говорите о страхе потерять влияние. Это естественно. Но стабильность не строится на подавлении чужих интересов. Она строится на уважении. А его, к сожалению, слишком часто подменяют диктовкой и давлением. Слова произнесены без резкости, но каждая фраза звучала как точное, выверенное утверждение, от которого сложно отмахнуться. В зале снова повисла тишина, не напряженная, а внимательная. Люди слушали. Журналистка замолчала, будто не зная, какой вопрос задать дальше. Ее уверенность заметно ослабла, а взгляд опустился к планшету, как если бы она искала там готовый ответ, но там его не было. И в этот момент стало ясно. Инициатива полностью перешла к Путину, и он теперь управлял разговором. Журналистка попыталась сменить стратегию. Она уже говорила не так уверенно, но все же задала следующий вопрос, стараясь вернуть остроту. «Если вы говорите о равноправии и уважении, то почему ваши заявления так часто воспринимаются как вызов? Может быть, проблема в том, как вы формулируете свои позиции?» Она пыталась перевести разговор в плоскость манеры, намекая на жесткость. Но в словах ощущалась попытка спасти ситуацию, а не развить дискуссию. Путин выслушал ее спокойно. Он слегка наклонил голову, будто оценивая не только вопрос, но и состояние собеседницы. Его голос оставался ровным. Когда человек говорит прямо, это не всегда нравится тем, кто привык к двусмысленности. Но прямота — это не вызов, а честность. Мы не скрываем своих интересов. Мы открыто говорим о том, что считаем справедливым. И если это звучит резко, там, возможно, проблема не в форме, а в том, что истина порой неудобна тем, кто привык жить в рамках своей картины мира. Эти слова прозвучали особенно ясно, почти без эмоциональных оттенков, просто логика и уверенность. Зал вновь замер. Несколько делегатов переглянулись. Кто-то впервые за все время аккуратно улыбнулся. Было видно, что в ответе не было агрессии, только уверенность в своей позиции и способность держать линию диалога. Журналистка сделала вдох, но уже не нашла фразы, способной удержать начальный тон разговора. Ее взгляд стал мягче, жесты менее резкими. Она медленно опустилась на свое место, признавая, пусть не словами, но выражением лица, что попытка вывести собеседника из равновесия не удалась. А зал в этот момент оставался в абсолютной тишине, будто фиксируя в памяти каждое слово, сказанное за последние минуты. Все шло к развязке, и она была уже очевидной. Наступила короткая пауза, почти символическая. Ведущий уже собирался перейти к следующему вопросу, но именно в этот момент Путин завершил разговор так, словно ставил последнюю точку, от которой уже не уйти. Он сказал спокойно, без пафоса, без акцентов, но каждое слово прозвучало предельно ясно. Если мы действительно хотим мира, то нужно говорить друг с другом честно. Не обвинять, не навешивать ярлыки, не использовать
громкие формулировки для давления. Уважение — это не слабость. Уважение — это основа диалога. Голос звучал ровно, но от этих слов напряжение в зале будто растворилось. Он добавил: «Россия открыта к взаимодействию, но только на равных. И если кто-то хочет разговаривать с нами языком угроз или поучений, такой разговор заранее обречен. Мы видим мир многополярным. И это не амбиция, это реальность, в которой живут миллиарды людей». Когда он закончил фразу, на секунду наступила почти полная тишина. Никто не шелохнулся. Даже камеры стали снимать мягче, будто залы замедлились вместе со звуком. А потом зал взорвался аплодисментами. Не шумными, не хаотичными, уверенными, плотными, долгими. Кто-то поднялся со своего места. Кто-то аккуратно кивнул, будто подтверждая услышанное. Некоторые делегаты обменялись короткими взглядами, не соглашаясь или споря, а признавая, что сказанное прозвучало весомо. Журналистка сидела в своем кресле, сжав пальцы планшета, но уже без прежней напряженности. Она поняла, что попытка вывести на конфликт превратилась в обратное, в разговор, где уверенность и спокойствие оказались сильнее любой провокации. Путин лишь слегка откинулся на спинку кресла, сохранив ту же ровность жестов и взгляда. Он не праздновал эффект, он просто продолжал оставаться собой. И именно это произвело впечатление сильнее любых громких слов.